Утро. Сегодня у нас суббота. Утро пол 15 минут 11. Мы сейчас с Сонечкой ездили в Реве, купили тыковку. Там она лежит. Будем ее вырезать на Хэллоуин. Поставим туда свечечку, она потом красиво так горит. Она побежала где-то за журналом сейчас себе в Накауфе. Ну что, купила? Всем привет! Я вот такой Леди Баг журнал купила. Это геройщица из Парижа, но ее нет. Ее не существует. Там в наборе такие вот сережки. Я не знаю, об они настоящие или нет. Вот они. Потом такие два резиночки и армбанда. И журнал такой. Тут всякие комиксы. Какие развлечения она делала. Сколько стоил? 3,80. Трай. Я вот 1 евро и 20 центов получила назад. Вот здесь. Ну, ладно, поедем домой, сейчас уберемся, а вечером у нас кирмас сегодня. Да. Так что Мы возьмем возьмем вас вас с собой. с собой. Вам сегодня показать мой Miraculous. Такой сейчас только купила. И там сережки, как я сказала, резиночки и браслеты. И кейс тоже будет распаковывать. Я могу сказать, мы начнем с этого пакета. Так, и он вот так вот открывается. Первая у нас на очереди. Вау, это сережка ионная. А, это клипса, смотри, Да, так это что... клипсы. Потом еще вот такой браслетик. Ой, это резиночка. Получается, вот ее сережка, которую она всегда одевает. У нее еще одна сережка есть, не забывайте. А, их две? Да. Ах, какие. Ну пусть это Ну, играет. ладно, ладно, а больше там ничего нету, получается. А где красная еще резинка должна была быть? Ну ладно, это не одна лотерея. И две вот таких могу очень. Miraculous и Ladybug. Сейчас я. Кейси тоже, видишь, как интересно. Вот так она у нас всегда с нами что-нибудь распаковывает, посылочки она любит распаковывать с нами. Смотрит новенькое что-то. Да. Она играет с ниточкой. А этот просто такой, знаешь, розовый. Так, я его могу одеть. Как будто я Леди Баг. А это вот резинка еще такая. Нет, по идее должна быть еще одна резинка. Раз нарисовано, две просто, видишь, не доложили. Ну ладно. Будет одна. Одна, да. А я хочу их одеть. Ой. Она сейчас больно ушам будет. Но Да не будет оно больно. Я не буду на эти одевать, на звездочки. Или куда? На рядышком. Das kannst du nehmen. Кейси, тебе что тут интересно? Nein, das nimmst du nicht in den Mund. Она уже в ротик берет это. Вот еще такой журнал в комиксе. Вот такой. Тут вот прям для Тикика, Клен, Тикики, Клен. И вот два постера таких. Я от этого постера только почему-то ноги нашла. Ну, а этот нашла я, получается. Тут еще комиксы. Она рассказывает о себе. Она сама Леди Баг, это марионет. И тут всякие вот комиксы. Ну давай сережку мерь. Давай, я все хочу померить. Что, помочь? Да, то я не вижу так. А сейчас Да. я тебе заклепки открою эти. Оп. Хорошо, что это заклепки, а то сейчас надо было ждать. Аймуна, ты видишь? Чтоб звездочки. Вау. Нет, подожди. Мне неудобно одной рукой. Мне надо почистить камин. Я не люблю его чистить. Но надо. Дима сказал, Дима на работе. Дима сказал, что надо обязательно почистить. Сейчас буду чистить. Тут вот решетка получается. Я просто сметаю вот этот пепел все туда.
Эти пускай останутся, то, что не сгорело. Дима сказал, где-то мы поменяли новые шамотштайны, поставили. Дима говорит, лопнули. Ничего они не лопнули. Нормально все. Покрацано просто от огня, от дров. Все нормально. И вот тут у нас такая штучка, вот она вытаскивается. И там вот пепел. Сейчас я пойду его выкину. Кстати, кто садоводством занимается, очень хорошее удобрение. Так, все выкинула. И теперь заложу и затоплю. Разжигаем мы вот таким вот ансюндером. Мы его покупаем в Лиделе. Очень хороший. Он есть с запахом, есть без запаха. Мы берем без запаха. Вот такой кусочек я поделю на 2 части сейчас. Один я вот сюда положила. Надо вон туда добраться. Там первый лежит. Специальная длинная зажигалка. Так. И второй. И сверху мы еще вот так положим. И закроем. Вот так. Все. Поддувало тоже открываем, чтобы тяга была, чтобы разгорелась. А потом уже там мы регулируем, как бы, как дальше идет. Но эти дрова, это у нас старые, да, хлаты, на которые вот мы крышу перекрывали летом. Мы их все как бы оставляли, перепилили. И вот на розжиг вообще они очень хорошо подходят. Очень хорошо горят. Ну вот все. Теперь будет тепло. У нас в доме, в принципе, не холодно. Вот у нас отопление только с утра. Сейчас уже отключилось. И вечером включится снова. Love is you.